Вот. Про холодный холодильник сейчас будем показывать серию. Здесь у нас вот, когда уходят взрослые, то все, конечно, можно нам. Вот, мама пошла в магазин. А котики тем временем. Ну, вот открывается штора. Здесь штору можно. Пока еще вот, смотри, смотри, доченька, здесь штору можно вот так за петелечки застегивать. Что там? Там птичка маленькая на дереве. Да. А здесь снег. Какой снег? Да, вот эту вторую штору. Покажи, где солнышко на улице? Солнышко. А где цветочки на подоконнике? А где снег? Снег. А где дерево? Где дерево? Вот дерево. Такое на дереве сидит птичка. И там снег на дереве. Вот дерево, да. Вот, открываем шторы. Вот такая у нас погода на улице, зима. В холодильнике всегда вкусная папа. Покажи, что у тебя в холодильнике? Тут у нас сладкий холодильник. Здесь у нас сливки. Ням-ням, да. Кус-кус-кус-кус-кус, да. Нет, нет, это киви, мандаринчики. Тут ореховая шоколадка. Тут у нас что, морозильники, мороженого много. А здесь открывай свой шкафчик со сладостями. Тут шоколадки и печеньки немножко рассыпались. Ай-яй-яй. Вот, вид должен был быть вот таким, да? Ай-яй-яй. Вот здесь печеньки, вот такие конфетки. Разные самые. Бах-бах-бах. Упала все. Да. Котики объедятся конфет, и им животики заболят. Но корми котиков. Котики сядут на окошко, как всегда. Да, вот так. И будут кушать свои конфеты. Да, и все холодное. Из холодильника что будут кушать? Мороженое. Давай мороженое тоже и конфеты. Да, вот они все кушают. Да, потому что им Дедушка Мороз на Новый год тоже. Вот Дедушка Мороз, тоже можно на пальчик одеть. Дедушка Мороз, когда к ним приходил, он принес им вот в этой сумке все эти конфеты. Просто не хотим мы все так много показывать. Вот Дедушка Мороз взял эту сумку. И в этой большой сумке Дедушка Мороз принес все эти сладости котикам. И они тоже их все съели, у них тоже животы заболели. Вот так. Вот так Дедушка Мороз, да, эту сумку. А мама поможет, да? Да? Вот так. Дедушка Мороз такую большую сумку принес конфет. Вот такой. Одел на себя и принес такой большой мешок сладостей. И сказал им: многого, друзья, конфеток есть нельзя. Это надо знать, чтобы в Новый год не болел живот, чтобы сказкой ночь была. Никаких проблем, надо помнить всем сладкие правила. Только он за дверь, можно все теперь. Сразу мы наелись конфет, круглые крутые, стали животы. Праздник был и праздника нет. Да. В этот Новый год все наоборот. Новый год без нас наступил. Да, мы легли в кровать, чтобы вспоминать, что нам Дед Мороз говорил. А он говорил, чтобы в Новый год не болел живот, чтобы сказкой ночь была. Никаких проблем, надо помнить всем сладкие правила. Сладкие правила. Вот. Это шоколадная конфета, молочная. Шоколадка. Это печеньки. Вот и котик с сумочкой гуляет. Да. Ну что, котики заболели, у них животы? Уи,
котик объелся. Пришел доктор. У кого что болит? Я котика забираю в больницу. Его надо лечить. Открывай машину. Открывай машину. Я забираю котика в больницу. Положи его в больницу. Лечить надо. Таблетками. Вот такими. И температуру надо мерить. И таблетки давать. Разные таблетки. Очень разные, разнообразные. Давай, лечим котиков. Котики объелись конфеты, объелись холодного. Здесь несколько серий у нас в одном. Да. И доктор забирает всех котят. Вот так доктор всех котят забирает. И будет лечить. Давай. Давай, укладывайся в кроватку. Всех котиков в кроватку. Одного сюда. Второго сюда. Да. Да, второго сюда. Да, второго сюда. Третьего сюда. Ну, доктор будет сейчас им давать лекарства. И сам доктор будет лично за ними наблюдать. Вот так. Пьем таблетки. Держи. Давай им котикам. Пейте таблетки, котики, лечитесь. Вот так. Основательно лечит вас доктор. Основательно. Чтобы животы вам не болели. Пьем таблетки невкусные. Фу. Да, но это уже из другой серии. И придется нам тайну открыть. Мы забыли, что овощи, фрукты перед тем, как поесть, надо мыть. Температуру. Доктор, мерь температуру котикам. Какая у них температура? Под мышку градусник. Вот так, мерь температуру котик. Вот. Сейчас посмотрим, какая у него там температура у котика. Угу. Сейчас увидим. Ну, доставай градусник, посмотрим. А, какая большая! Покажи всем. Покажи всем, какая температура большая. Все, таблетки пора давать. Клади котика, он еще не выздоровел. Знаешь, какая большая температура у него? Ему надо давать таблетки. Пожалуйста, котик, кушай таблетки. Фу, но придется лечиться. Дай еще таблетки котикам. Где еще? На, корми котиков таблетками. Да, и доктор заразился. Так, вот как вам надо лечиться. Вот сколько таблеток вам надо выпить. А в следующий раз не будете столько конфет кушать, их и холодного, и грязного, да? Не будете кушать больше. Вот это лечебные капли, а это у нас крем. Так повелось, что это крем, когда ожоги. Да. Вот вам, пожалуйста. Мажьтесь кремом, пейте капли, лечитесь, котики, в общем. Выздоравливайте. Да, вот так котики лечатся. Вот так таблетки пьют. Да. О! Вот и скорая помощь. Вместе с котиками уехала. Поехала. Ой, доктора забыли посадить. Так, теперь покажем вот эту страницу. Давай. У нас, кстати, тут мама вернулась. Мама вернулась с улицы, как увидела. Ахнула. Ой, и ей маме надо будет сейчас порядки наводить. Доставай котиков, покажем им, как котики выходят гулять на улицу. Давай. Здесь у нас серия «Не хочу в карманах варежки держать, не пойду-ка лучше я гулять. Не хочу под шапку чубчик заправлять, не пойду-ка лучше я гулять». Тут у нас еще вот эта серия. Это у нас коридор с ключами. Здесь у нас шапочки. Тут у нас игра в кошелечек с деньгами. Покажи свои денежки. Доченька, отвлекись, покажи свои денежки.
Вот положи сюда свои денежки. Какие там у мамы в кошелечке денежки, которые котики взяли поиграться, и мама плакала. Покажи, положи их сюда, чтобы увидеть. Лицом покажи. Не в кармашек, а сверху. Вот такие денежки у мамы, вот такие. Мы нашли такие копеечки нарисованные, и мама плакала там, да. А когда котики принесли маме кошелечек, да? Мама сразу улыбалась, да? Закрывай-ка кошелечек, закрывай кошелечек. Да. Умница. Положи на полочку кошелечек. Так, ну что, а здесь у нас можно на шнурочку. Просто мы пока не умеем, но пытаемся, нам нравится просто засунуть и высунуть. Покажи, как ты в шнурочек играешь. Развязываем шнурочек. Так. Ну, попытайся потом также завязать. Как ты, покажи, как ты это делаешь. Так. Ой, головушку чуть-чуть не видно, ничего. Вот так, да. Угу. Постараюсь показать так. Вот не доставай. Ты засовывай в первую и не доставай. И все, и остановись, чтобы во вторую засунуть. А теперь во вторую, вот сюда засовывай. Изнутри, как бы получается, надо. Ну вот, не понимает пока ребенок, как тут надо сделать, чтобы зашнуровать. Ей нравится просто пока хотя бы попасть. Да, доченька? Да? Да. Ну вот, хотя бы попасть, мама. Что уж там говорить. Вот, попала. Молодец. Вот так мы завязали. Ну, вот такие у нас шнурочки. А вот такой у нас кроссовок современный. Да? Ну, доставай своих котиков. Они же выздоровели уже. Уиу, уиу. Они приехали уже здоровенькие. Давай мы их достанем. Где третий котенок? Все, доктора уже забывай. Сейчас будем показывать, как они будут у нас на улице играться. Вот третий котенок. Ну давай, пусть они идут на улицу. Открывай двери. Покажем, какие у нас двери. А шапочки одевать, варежки можно одеть. Ну хорошо, давай. Вот варежки. Трудно пока снять. Тут крючки. Немножко с крючками. Иногда получится, иногда нет. Вот. Можно одеть варежки. Вот так варежки одеваем котику. Да. Да. Что это? А там шарфик. Доставай шарфик. Для котика. Да. Доставай, доставай. Молодец. Да. Какому котику шарфик оденешь? Давай вот этому котику шарфик оденешь. Ой, ой. На улице же очень холодно, да. Да. Котику одели шарфик. И одели, показывай всем, и одели шапочку. Вот такой котик такую шапочку одел. А здесь еще у нас вот лежат шапочки, тоже возьми. Помнишь, мы их взяли? Да. Да. У нас там шапочки. Это ж коридор, шкаф. Да, вот такие шапочки можно одеть. Даже по две. И на ушки можно. Да. Вот так дочка может очень долго их одевать, раздевать, по-другому одевать эти шапки. Можно еще пальто пошить, конечно. Вот. На каждое ушко по шапке. Интересно. Ну что, знаешь что? Давай-ка мы уже будем показывать, как они гуляют. А то очень долго мы уже разыгрались с шапочками. Давай, открывай дверь, котик пойдет на улицу гулять. Он же выздоровел, он хочет гулять.
Да. Заходит котик. Закрывает дверь. Так. Немножечко головушку убирай. Вот так, молодец. Да, закрывает дверь. Да. И идет на улицу. А на улице у него... Вот он в подъезде, котик стоит. Открываем подъезд. Тук-тук-тук. Открываем подъезд. И из подъезда выходит котик гулять. И пошел гулять. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Пошел гулять. Вот здесь, кстати, наша елочка, которая потом может в комнату идти. Тут у нас санки. Котик катается на санках. Да, у нас там глазик отвалился у санок. Мы приклеивали вчера. Вот, котик. Мама поможет. Давай. Маленького котика посадим. Ты маленького. Ну давай. Давай ты посадишь. Вот так котик катается на саночках. Да. А покажи, как луна и солнце меняются. Сейчас солнце. А где луна? Вот луна. А где солнышко? Прячется. Достань солнышко. Нет, нет, только не так. Зачем так? У тебя же есть перетяжка. Да, вот солнце и луна прячутся. А здесь у нас циферки, 12 цифр, которые можно перебирать. Тоже. Солнышко и луна у нас так прячутся. То луна на небе, то солнышко. Сейчас у нас солнышко. Санки, здесь елочки, под елочкой кто у нас? Зайчик. А здесь на дереве кто? На дереве у нас птичка, другая птичка летит. А здесь у нас сова спряталась в дереве. Такие санки. Это елочка, которую домой несут. Сова, у-у-у. А здесь у нас сугробы. А в сугробах что у нас? Снег. Покажи, как котики в снегу играются. Вот так на котиков снег падает. Вот так. На котиков снег упал. И котик в снегу, да. А эти котики могут пойти в сугроб, вообще в настоящий, спрятаться там. Смотри, смотри, котики в сугробе. Да. А это у нас непростые сугробы. Здесь можно снеговика сделать. А в этих крышечках лежат к снеговику или ручки, или ножки, или шапочка. Вот у нас снеговик. Открывай, ты делай. Что у нас здесь? Здесь у нас шапка. Допустим, вот такая шапка черная снеговику. Закрываем. Вторую открываем. Здесь у нас могут быть вот такие. А, вторую не достали, да? Мама еще вторую достанет. Вот. Все, можешь закрывать. Здесь у нас вот такие ручки у снеговика. И еще третью открывай. А здесь у нас будут вот такие. Там есть вариант или черная, или красная. А здесь у нас такие сапожки. И закрываем. Вот котики, посмотри какого. Во дворе ребята лепят снеговик. Вот такой снеговик получился. Так. Вот так.
Ну что, котик пойдет домой? Он уже устал, он замерз. В снегу поигрался, снеговика сделал, котик захотел домой. Давай теперь его домой отвезем. Да, котики пойдут домой. Топ-топ-топ, котик замерз, идет домой. И эти замерзли котики, все хотят домой. Ой, ой, как все замерзли. Да, ну давай их домой. Да, снег положили в сугроб, и котики пойдут домой. У нас еще в подъезде, как видно, тут жители, обезьянки, тут собачка, котик, девочки, жители. В окошке смотрят. Да, закрывай. И переворачиваем. И тук-тук-тук-тук. Бери ключики. Да, бери ключики. Открывай дверцу. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Открываем дверцу. Так. И котики пришли домой. Вот, дочка может, ну, часами нет, но что-то вроде того. Эти двери закрывать, открывать, чтобы они там появлялись, тут исчезали. Очень нравится ей. Открыть дверцу. Поставить туда котика. Закрыть дверцу. Перевернуть страницу. Здесь открыть. И котик появляется уже непосредственно на улице. И он пошел гулять, на санках, например, кататься. Вот. Молодец.